Всем привет, это канал Юрганов Лайф, меня зовут Иван. Честно, не знаю, как начать этот ролик, но надо, надо это сделать, это должно произойти. Смысл какой? У меня есть одна такая проблема, я думаю, у многих есть такая проблема, это пятки. Пятки, ну понятно, пятки у всех есть. Кожа, дубовая кожа, аж растрескавшаяся на пятках. Вот моя пятка, это правая, Смотрите, какая кожа. С нею, как я только, ребята, не боролся. В баню хожу регулярно, отмачиваю пемзы, все это шорка наждачкой. Но все это, как бы, как вам сказать, неэффективно. Потому что все равно все это появляется и появляется. То есть много времени тратится на удаление, но все это все равно появляется. А это с левой стороны, левая нога, левая пятка. Тоже такая же проблема поэтому ребята в этом ролике я покажу как я избавляюсь от такой кожи от старой огрубевшей треснувшей кожи на пятках буквально за короткое время при этом я вам покажу три способа три они достаточно такие ну я бы не сказал что сильно травмоопасные они экстремальные но эффект от этого точно будет вы это сами увидите. Просто такую пятку, это знаете, сколько надо шкурить? Это скоблить, отмачивать, это <свят>, полдня уйдет. При этом я думаю, что такая проблема у многих существует. И если это видео вам, скажем так, принесет пользу, вы воспользуетесь, можете подписаться на канал, поставьте лайки или напишите комментарий. Ну а сейчас приступим ко всем трем способам удаления этой старой, ненавистной, треснувшей а -а, кожи на пятках. Итак, первый способ. В первом случае понадобится обычная болгарка, такая небольшая, маленькая. С возможностью регулирования скорости. Будем делать все это на минимальной скорости. Плюс вот такой лепестковый абразивный круг. В данном случае градуировка 120. Садимся поудобнее и приступаем. Эффект, несомненно, есть, но если долго болгаркой работать, то нагревается. Раз нагревается, надо остужать. Чуть-чуть остудили, водичкой пошли дальше. Нога затекает, поэтому я взял табуреточку и теперь продолжу на табуреточке. Все, пяточка становится прям гладенькая еще немножко и все и будет идеально вот ребята это первый вариант он скажем такой самый наверное эффективный и самый быстрый потому что вы также используете наждачный круг пензу принцип такой же абразив здесь также наждачка просто это все быстрее да есть опасность повредиться но уже себе не сделайте больно поэтому берите на заметку а результат вот действительно все совсем по-другому теперь можно стандартным образом стандартными способами довести до ума там распарить и уже потихонечку пивочкой наждачкой либо пемзой все это доработать ну а сейчас на другой ноге, вот на этой, на дубовой, она Мы сейчас проверим, исп, исполним, исполним другими двумя способами. Да, грязная, но ничего страшного. Итак, поехали. Для второго способа необходима вот такая насадочка в дрель, шуруповерт. Са, сама дрель, шуруповерт у нас сдох. Но ничего важного. Самое главное, чтобы а, была возможность регулирования скорости чтобы она тоже была небольшой, чтобы тебе не повредили никоим образом. Итак, лучше, конечно, какую-то плоскую, то есть не шарообразную, но это, я считаю, самый такой способ э не очень эффективный и желательно, чтобы был второй человек, который мог бы вам все это сделать. Потому что так удобнее. Итак, вставляем, затягиваем, проверяем и шкурим вот так ребята получился второй способ но он не до конца почему это я сделал потому что просто показал как можно сделать при помощи дрели и шуруповерта Дело в том, что у меня просто пяток две, соответственно, на одной пятке направо я сделал вот на этой одним способом. А на второй сейчас покажу третий. То есть второй вы уже увидели, и сейчас будет третий способ. А для третьего способа вам потребуется вот такая машинка пневматическая. которая работает от сжатого воздуха и круги к ней 240 -е, 150 -е, это все градуировка чем меньше тем больше зерно и в конце можно шестисоточкой пройтись это вот такой тоненький уже доводочный круг итак давайте приступим начнем со 150 Поменяем сейчас на меньший. Почти все. А сейчас кругом 600 все это доработаем до совершенства. Ребят, вот что получилось. Это у меня правая пяточка. Ну, не совсем идеально, да, но я вам просто показывал такой способ. Идеально это надо еще минут 10 потратить. А так в общей сложности где-то я ну, 5, на, 5 минут на каждую пятку тратил. Это у меня правая. И сейчас покажу левую. Вот левая. после ну, левой я не очень поработал. Можно было бы, конечно, и получше. Но самое интересное, что это вот такие способы быстрые. Быстрые очистить от старой кожи, от треснувшей пятки. Пятки у себя на ногах. Своим, своими, скажем так, руками, инструментами достаточно быстро и бесплатно. Почему? Потому что ну, не надо не идти ни в какой салон, а просто болгарочка, дрель или вот такая орбитальная машиночка пшик-пшик-пшик натерли. Потому что вы тоже делаете, даже когда вы дома сидите там в ванной или на кухне или перед телевизором, вы все делаете то же самое, только у вас это медленнее. Чтобы ускорить процесс, вы только что увидели, как надо это сделать. Это воспользоваться моими советами. С вами был канал Юрганов Лайф. Меня зовут Иван. Если понравилось видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Можете подписываться на канал, я не обижусь, при том, что это вам совсем бесплатно. Это здесь кнопочка такая, написано подписаться. Она, если красная, то нажмите на нее, она станет серой. Если серая, ничего не надо, вы уже подписаны. Если у вас нету таких болгарок, дрели или там орбитальной а, машинки, таких кругов, приходите к нам, мы вам все сделаем дешево, недорого, скажем так, недорого. Ну а я с вами прощаюсь, пошел составлять пресс-курант. пока.